хочу вам предложить ветровочные комбинезоны, изготовленные из мембранной ткани в 3 расцветках: салатовая, оранжевая и сиреневая для девочек. Также все расцветки универсальные, подходят для мальчиков и для девочек. Изготовлены они из мембранной ткани, на молнии. Застежка идет, швы все пропаяны и проклеены. Ребенок будет в таком комбинезоне не вспотеет, и он будет дышать и не промокнет. По низу рукавчиков проходит резиночка, и по низу штанин также идет резиночка со штрипкой. Вот такие комбинезончики. Комбинезончики изготовлены из мембранной ткани. Швы пропаянные, проклеенные, то есть ребенок в этих комбинезончиках не вспотеет, не промокнет и будет комфортно. По низу проходит штрипка и резиночка со стопорами, вот такая вот. По низу рукавчиков также есть резиночка, светоотражающие элементы, яркая расцветка.